Так, ануха, дивіться, так, добрий день всім. Усіх вітаю. Союз областей України. Ми разом, ми не переможні. Е, скажіть, будь ласка, що відбувається? Я вам скажу, тому що зараз трошки ще рано, я ще кави мало випив. Дивіться, я зараз триваю картинці. Е, триває безперевний марафон роботи без вихідних. Вже наразі, що е, третій, третій, вже наразі. 17-й день, давайте підмикаємо. Укрэнерго и вперед. Так, ну что, на годинку 18-го годы, початок 19 Рабочий день окончен. Знаете, что я вам скажу по поводу всего этого? Ломает. Ломает. Ну, хуй там плавал. Не сломает. Сейчас, ребята, сейчас я пополню и вернусь. Так, ребята, знаете, о какой вещи я задумался? Я кое-какой вещи задумался. Сейчас я чуть-чуть сформулирую и вам скажу, окей? Так, я пока шел, забыл и не сформулировал, получается. Смотрите, ситуация следующая. У меня на работе есть периоды. Есть периоды, где меньше работы, потом периоды, где очень много работы, потом периоды, где мало работы. То есть гойдалки такие. И я заметил, что во время пикового периода, когда очень много работы, я стараюсь забыть о времени. Типа, я сейчас забуду о времени, и оно пролетит мгновенно. Так проще психологически. И, в принципе, как трюк, это неплохо. Но я задумался, а если люди так всю жизнь превращают в этот трюк? Я сейчас всю жизнь поработаю, чтобы потом быстрее на старости отдыхать. И мне так страшно было. Либо это трюк, либо это обман. И честно говоря, честно говоря, честно говорю, честно говоря, честно говорю. Смотрите, ребята. Иллюзия это все-таки. Или сделать эту отвратительную, невыносимую жизнь проще. У нас одно впечатление, что все зависит от меня, от меня самого. Захочу, будет это хорошим трюком. Захочу, будет это иллюзией. Ой, если сидит, я в жизни, я в сакирису, блядь, да чего захотелся, нахуй. Короче, это, скажите, я скажу. Просто люди всегда бегут к иллюзиям, или в бутылку, или в наркоту, или в работу. Ну и получается, честно вам скажу, я не знаю, мне после работы... Только никому не говорите, вообще никому. Я себя прикольно чувствую, только вообще никому не говорите. Ну, реально чувствую себя каким-то более... Ну, не знаю, ну как сказать, отработал день. Может, у меня очень низкая самооценка. Если тебе рабочий день повышает самооценку, то либо это нормально, либо у тебя большие проблемы, потому что самооценку может поднять достижение какое-то, ну, результат какой-нибудь, там, не знаю, семейные какие-то достижения, Прям покупка, но когда тебе просто то, что ты от завершив и проводив свой день, я не знаю, мне кажется, что это тут не то. Я все-таки больше схваляюсь головой, я не знаю, наверное, все-таки головой, потому что телом, сердцем, ну, типа, прикольно работать, работать прикольно, но голова говорит, дядька, ты радуешься не из-за тех вещей, из-за которых тебе стоит радоваться, ты переключи ориентиры, я не знаю, пускай, ударяющее. И, короче, вот я вспоминаю, почему я работаю, то есть, что стоит до работы, и что должно, по идее, стоять после работы в какой-нибудь перспективе. Но я вам скажу, что мотивировать себя тем, зачем я работаю, тяжело. Ждать того, что будет после работы, еще тяжелее. Не знаю. Вот такие мысли, короче. Сейчас кое-что потом еще у вас спрошу. Будет очень важный вопрос. Очень важный. В общем, а серьезный вопрос звучит следующим образом. Что может быть хуже подтягиваний? Бег. Что может быть хуже бега? Правильно. Скакалка. Добрый ранок, добрый ранок. Так, шановна сбирна Украины. Знаете, что вам скажу? Вот интересная вещь получается. Вчера после скакалочки как-то вот сегодня легче, как будто с координацией. Раз, два, три, четыре. Блин, интересно. Так, дорогие друзья. Черговый. Работа ЮА Работа ЮА, день закончился. Давайте. Так, получается. На годиннику уже <клес> скоро двадцатая година. Надо будет сегодня опять что-нибудь поспортивничать как-нибудь каким-нибудь волшебным образом это сделать. Знаете, ребят, что я вам скажу? Я не знаю, как это происходит, но все-таки, ну, блядь, ну, как-то трудиться реально да, из какого-то такого куматоза выводят. Ну, выводят же, вот глаза, глаза не врут. Айс, Чико, айс. Понимаете? И что бы вам добавить? Я не знаю, честно. Уже 18-й день, то есть, я поел, подтягивание, потом, наверное, и получается, что-то еще придумаем. Сейчас пока, пока мыслей пока нет. Пока мыслей нет. Hmm. Но будут. Будут, напишу. Ой, позвоню, да я скажу. Так, я сходил в уборную. Мысли пришли. Смотрите, ребята, что я вам хотел бы сказать. Получается следующее. Э, как же меня раздражает эта хрень, что мы тут все друг друга воспринимаем как чужие люди. И я уже об этом говорил неодноразово. Ну скажем так, немного раз, но и не один точно, несколько раз уже один точно говорил. И меня начинает кумарить то, что люди с этим даже не, не пытаются сделать, или за 30 лет независимости Украины у них так и не получилось. Все-таки 30 с, э, с хаком э, роки это достаточно нормальное такое число. А мы, вот это вот иллюзия, типа, что мы даже не то, чтобы вместе, мы даже не, не, не один коллектив. Мы даже не один коллектив, мы как будто. Мы просто как будто кучка людей на одной территории. То есть такие просто как это какие вот вокруг просто люди, и они просто обволокнены этой территорией мной. Вот какая-то у меня такая, такое ощущение вами, создается. Куча людей лживых, которые типа топят за то, что типа, бля, это да моя дела, ура, ура! моя, дела! моя дела! Хотя на самом деле они вообще этого не чувствуют, они просто это словами говорят. Что происходит? What the fuck? Надо подтягиваться. Да, ребята, на улице пахнет дождем, как и у меня, на душе. Девятнадцатый день. Поехали. Так, усім паляниця, браття. Триває 21 день безперервного робочого процесу. Сьогодні товариство, в мене робота починається з 17-ї години. Давайте зараз з вами трошки підукренергимося і подробимо розмову, тому що є дуже, дуже важна тема, я хочу з вами поговорити. Так, да, ну что, поговорить, я с вами хотела о такой следующей важной теме, как что-то я начал работать в последнее время с такими мыслями, что что я делаю? Ну, типа, не конкретно сейчас в данный момент, а ну, глобально, типа за неделю. Вот я эту неделю для чего я, ну, как бы, она что-то дает. И потом из мыслей перешло в чувство. А чувства, знаете, какие? А я начал сожаление испытывать. Причем безосновательное. Деньги есть, к работе адаптируюсь я начал думать, так почему у меня это сожаление? Почему я его испытываю? Что происходит? Я, наверное, в камеру буду смотреть, потому что так, блин, у меня взгляд хоть ну, менее ну, глуповат. Когда <laughs> остается таким же, но хотя бы менее глуповат. Я такой, типа, почему я сожалею? Что происходит? А потом, знаете, я вообще пришел к мысли, что, типа, да пофиг разбираться, почему там, ну не пофиг, конечно, но типа самое главное, типа, вот ты точно чувствуешь, что ты сожалеешь. Я точно чувствую, что я сожалею о проведенном дне. То есть это какая-то такая, такая, такая маленькая легкая струна, то есть она так тянется, она, она, не рвется. То есть ты глобально, ты не хочешь все бросить и в моменте уйти. Ты готов делать, но ну, у тебя какая-то такая грустинка, что ли. Ну просто делаешь за грустинкой. То есть ты спокойно делаешь, даже хорошо делаешь, даже коммуникабельный, даже, даже приветливый, даже крик, Но ну, у тебя какая-то просто вот какая-то грустинка. Просто эти постоянные вопросы, ты сейчас доволен своим положением? Нет. Ты сейчас недоволен, но для того, чтобы потом стать довольным? Ты сейчас в недовольном положении, но для того, чтобы стать потом в довольном положении? Да. Это стоит свеч. Игра стоит свеч. Стоит. Получится, не факт. Если не получится, расстроюсь? Не знаю. Если получится, обрадуюсь. Да. Так же сильно, как в начале? Нет. Почему? Потому что уже устал. Если не получится, ты будешь рад, что ты попытался? Да. Будет желание добиться все равно этого еще раз? да, но, скорее всего, по-другому и в других временных промежутках. Ты знаешь, зачем ты в это ввязался? Ты знаешь. Тебе стало лучше. Тебе стало лучше. Ты избавился от чего-то, от чего-то избавился, от чего-то не избавился, от чего ты не избавился. Ты сравниваешь с предыдущими моментами, сравниваешь. Стало лучше, стало лучше. Эх. Ты знал, что это совсем не связано с твоей, э, как это сказать, э, творческой средой? Ты знал. Ты знал, зачем это делать? Ты знал. У тебя получается? Получается. Тебе нравится, что это твое решение? Тебе нравится, что это твое решение? Вот так это и происходит. Ой, счет такое? Розслала шовковиця Ой яй це яй ой, ой шоциковиця, це шо цується, ви зацвіла шовковиця, на околицях не заспокоїться, серце не заспокоїться. Ра, ребята, настроєння, конечно, атмосфера, конечно, в Україні натягнута така натягнута, блядь. Или это просто из-за того, что жарко и душно. Я, я хер его знаю. Так, друзья, знаете ли вы, какой факт я обнаружил? А вы не знаете, потому что я вам еще не сказал. Смотрите, я всю жизнь думал, что автобусы, троллейбусы, маршрутки называются... У них имена в честь их цифр. То есть 62-й автобус. Я думал, всю жизнь так. 62-й автобус, там... 38-й троллейбус. А оказывается, это не 38-й троллейбус. Это просто троллейбус, у которого маршрут номер 38. То есть у него по городу существуют маршруты, а у него маршрут номер 38. Шановні співвітчизники, торжественно заявляю, торжественно запевняю, торжественно говорю. 20-й день безпреривного робочого марафону завершено. Ой, що це коїться, ой, що це коїться. Ой, що це коїться, ой, зацвіла шуковиця, на околицях не заспокоїться, серце не заспокоїться. Так, ну что, казацтво, всем добрый ранок, насколько это можливо, я вас торжественно витаю, поздравительно витаю, Починается останний тиждень челленджа, ну там потом еще будет три дня на следующей неделе, но это типа прям кардинально полностью целостный последний тиждень, давно не бачилось, ну у меня давно не бачилось, у вас наверное, пару секунд прошло, скажите, я скажу, что я вам скажу, подмыкаем Укрэнерго и вперед. Так, шановные мои союз областей Украины, я, короче, сегодня спал 4 годины, поэтому, наверное, сегодня все-таки буду без спорта, потому что не хочется навантаживать свою нервную систему, она и так под навантажением. Дорогие народы, шановные спевичизники, Сбирна Украины моя, я спал 4 часа, я отработал на ногах 9 часов. Я честно, я так хотел отрубиться уже в 6 часов дня. Но получается у меня отвлекающий фактор постоянный. Не могу заснуть. Хотя я подумал, я посчитал, если бы я сейчас усну, я бы проспал бы в 7, в 6 бы я заснул, в 6, я бы 13 часов поспал. Это очень, очень, очень приятно звучит. Но я не могу этого сделать никак уже второй час подряд. Сейчас будем разговаривать. Ну, сука. Ну, сука. Что сегодня произошло? Ну, что? Ну, точнее, не сегодня, а сегодня ночью. В ночью что произошло? Я три часа спал. Три часа я спал, потому что все остальное время. Что это было? Что ночью было? Ну, когда это вот, что это было ночью, когда это вот, ну, что этого не будет этой ночью, как этой ночью, только еще и другой ночью, и других ночах потоп не будет. Ну, когда вот это, что? Я, у меня сейчас даже сил из-за недосыпания даже сейчас нету э, сформулировать, на, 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 нету даже на, на эмоциональное высказывание, нету. Я, я не понимаю, в каком мы положении. Ну, типа, ну, можно жаловаться, нельзя жаловаться. Какой у нас порядок? Алло, общество? Какой порядок у нас общественный? Мы говорим, скулим или молчим? Что, что происходит? Хотелось бы разобраться. Ну, я, я работающий украинец на четвертом году войны. Я заебанный и злой. Я хотелось бы мне разобраться. Что? Ну, когда? Как? Почему? Это, то есть, у нас, с одной стороны, у нас это, с другой стороны, у нас ресторан. Какую? Кому? Работает экономик? Работают рестораны. И еще вопрос, работают ли они? И какие это рестораны? Тоже вопрос. Рестораны ли это вообще? Я не понимаю. Ну, либо у нас все очень хорошо раз так все идет, либо мы полные долбоебы. Ну, время покажет. Ну, что пока что? Я, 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 ем и спать. Снова, снова без спорта. Потому что три часа спал, нельзя в спорт, если мало спишь. А вы понадобайте. Ла-ла-ла-лай, лай-лай-лай-лай. Шо это шо цаево шо цаево сейчас поговорим, сейчас поговорим, говорю. Какой уже сегодня день? Сегодня уже, я вам сейчас скажу, какой сегодня день. Сегодня уже... Сегодня уже, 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 уже... Ну, короче, мне осталось работать еще 4... Короче, еще неделю. Где-то 24, наверное, день получается. 25, где-то. 24-25 день получается закончился. И сегодня я кое-что чувствовал. Сейчас расскажу. Ну, за всема знаками, я сегодня понял, что я хотел плакать. Единственное, почему я сразу не понял, что я хочу плакать, это потому, что я в этот момент не плакал. Но так копнул внутрь, по ощущениям понял, что хочу плакать. И, кстати, не поплакал, потому что я, блядь, среди людей был. Но по ощущениям было именно это. Так что давайте. Мило моя, любо моя. Я піду в далекі гори, повечірнюю годенлю, І попрошу вітра зворі, щоб не спав, не спав до днених, Щоб летів на вільних рилах, у широкі полобнені. І принес до ранку квіти, що так люблять очі сині. Let's go! Мила моя, люба моя, сонця, ясень світ, я несу, в очах до тебе, весь блакитний світ, я несу в остарці руки, радісні пісні, а в руках несу я ласку квітебе з няні.